Ты научил меня быть чувственной, как боль от впившихся ногтей в чужую кожу, как поцелуй, предшествующий ложу, подушечками пальцев в темноте вибрации чуть тронутой струны, скользнувшим по изгибу флажолетом, касанием ладонями волны, волнением, предшествующим лету. Ты научил меня быть чувственной. Моя мама не могла поведать тайн, дарованных с рождения каждой кошки. Запуганные возвращаться в рай, куда ползут змеиные дорожки. Не все, но многие из женщин не посвящены. А ты, мужчина и шаман, ты говорил, а я тебя пила. Я принимала ванну, я тонула, я снова родилась в твоих словах. И я твои слова в тебя вдохнула. Так наблюдал за Евой райский змей. Как только доросло ее сознание, поведал он, зачем на самом деле нам тела людей. И в этом знании вещем он навсегда остался в ней.